أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хвала Аллаху, Господу миров, мир, благословение и приветствие нашему Господину, любимцу наших сердец, свету наших очей, пророку Мухаммаду, да благословит его Аллах и приветствует, его благословенной семье и всем его сподвижникам. Уважаемые братья и сестры, с дозволения Аллаха расскажем об основе основ, опоре опор, о тонкой нити, на которой держится наше поклонение. Расскажем о деянии, без которого не принимаются остальные обязательные или желаемые деяния. Мы расскажем об искренности. Искренность – это ключ принятия всякого поклонения. Искренность – это ключ довольства Всевышнего Аллаха. Все мы должны стараться быть искренними во всех наших делах, в нашем разговоре, в поклонении и так далее. Без искренности никакое поклонение Всевышний Аллах не принимает. В хадисе говорится, один человек сказал: «О посланник Аллаха, я совершаю благое дело ради Аллаха и хочу, чтобы люди видели мое положение». Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, не ответил ему ничего, пока не был ниспослан аят. Тот, кто надеется предстать перед Аллахом и получить его награду, пусть искренне вершит благодеяние и не поклоняется никому другому наряду с Аллахом. Сура Аль-Кахф, аят 110. Искренность – это аслуль усуль, основа основ, опора опор. Без этой опоры не будет других опор. Без этой основы не будет других основ. Искренность – это то, к чему нас призвал Всевышний Аллах в Коране, рассказывая об общинах, которые потерпели убыток, которые вызвали гнев Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ صدق الله العظيم». Им было велено лишь только одно – поклоняться Всевышнему Аллаху искренно, с чистым намерением. Однако те общины, которые, как мы сказали ранее, в убытке, которые вызвали гнев Всевышнему Аллаха, стали поклоняться Всевышнему Аллаху не так, как повелевает Всевышний Аллах. У них не было основного деяния, у них не было основы, у них не было опоры, у них не было искренности. Из-за того, что у них не было этой искренности, из-за того, что у них не было этой опоры, основы, эти общины потерпели крах, убыток, как в этом мире, так и в мире вечном. Всемогущий Аллах ясно дал понять в этих аятах, что тот, кто совершает действия не ради Всевышнего Аллаха, не получит ни награды, ни доли в будущей жизни, и его убежищем будет ад, и ни одно из его дел не будет принадлежать ему, кроме напрасного труда и усталости в этом мире. Всевышний Аллах также в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, куллу шайин халикун илля ваджхах, садак Аллаху азим». Всякая вещь потерпит убыток и останется лишь то, что сделано ради Всевышнего Аллаха. Все мы должны делать ради Всевышнего Аллаха. Еще раз мы подчеркиваем, все наши деяния нуждаются в искренности.
Искренность – это довольство Аллаха. Если в твоем деянии есть искренность, тобой будет доволен Аллах и в этом мире, и в мире вечном. Если нет искренности, то это гибель и в этом мире, и в мире вечном. Пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует, в своем хадисе говорит: «Иннамал а'малу бинният, ва иннама ликулли мриин ма нава». Каждое деяние имеет свое намерение. Нет ни одного деяния без намерения, и каждому человеку воздастся то, что он намеревался. Если ты читаешь Коран ради Всевышнего Аллаха, даешь милостыню ради Всевышнего Аллаха, укрепляешь родственные связи ради Всевышнего Аллаха, то ангелы Всевышнего Аллаха днем и ночью записывают в твою книгу деяний благие деяния. Но если ты делаешь это все ради людей, а не ради Всевышнего Аллаха, то ты терпишь такой большой убыток, о котором мы даже не сможем рассказать. Не можем описать, насколько это великий убыток. Искренность, ихлас, чистое намерение – это волшебство. Искреннее намерение похоже на волшебство, потому что любое деяние, которое ты соблюдаешь, делаешь с искренним намерением, любое деяние превращается в поклонение Всевышнему Аллаху. Например, ты садишься завтракать, обедать, ужинать, не имеет значения. И ты делаешь перед тем, как принять пищу, намерение. Я намереваюсь принять данную пищу, чтобы у меня было здоровье для поклонения служению Всевышнему Аллаху. И этот период, когда ты ешь еду, Всевышний Аллах повелевает своим ангелам записать как поклонение. То же самое, например, ты собираешься отдыхать, спать, и ты делаешь намерение: я намереваюсь отдыхать, спать ради Всевышнего Аллаха, чтобы у меня была возможность, чтобы я был энергичным для того, чтобы делать поклонение Всевышнему Аллаху. И твой сон в этот момент является поклонением Всевышнему Аллаху. Такова воля Всевышнего Аллаха, такова великая милость Всевышнего Аллаха. Мы должны жить ради Всевышнего Аллаха, и все наши деяния должны иметь искренность. Однако мир таков, что искренность у нас, к великому сожалению, иногда колебается. И стоит вопрос, как сделать так, чтобы все твои деяния были искренними. Отвечая на этот вопрос, мы скажем: в первую очередь, до того, как сделать что-либо, ты должен договориться с самим собой, задать себе вопрос: почему я делаю данное действие? Ради кого? Ради чего? Делаю ли я это ради Всевышнего Аллаха, или я делаю это для того, чтобы люди, которые в свою очередь сотворены Всевышним Аллахом, меня похвалили? Если ты делаешь любое действие ради Всевышнего Аллаха, совершай это действие, усердствуй в нем, совершай это действие быстро и многократно. Однако, если ты делаешь данное действие ради довольства людей, то немедленно прекрати это действие и работай над своим намерением, работай над искренностью. Также, во вторую очередь, ради того, чтобы исправить свое намерение, ради того, чтобы искренность была истинна, нужно делать дуа, нужно всегда просить Всевышнего Аллаха о том, чтобы все твои деяния были искренними, чтобы твое намерение было тем намерением, которым доволен Всевышний Аллах. То есть ты всегда должен об этом помнить и просить Всевышнего Аллаха. В-третьих, чтобы твое намерение было чистым, таким как надо, обязательно нужно, чтобы у тебя были деяния,
о которых не знает никто, кроме Всевышнего Аллаха. Например, ночная молитва. У тебя должна быть ночная молитва, о совершении которой знает только Всевышний Аллах. Не рассказывай об этом никому, ни своим близким родственникам, которые живут, например, с тобой в одном доме, или друзьям, или знакомым. У тебя должны быть такие деяния, о которых знает лишь Всевышний Аллах. И если у тебя есть возможность, увеличь эти деяния, чтобы они были многократными. Это нужно делать в третью очередь. В четвертую очередь, как подчеркивают великие исламские ученые, намерение нужно обновлять 3 раза вокруг одного действия. Например, перед тем, как что-либо сделать, ты, как мы сказали ранее, должен сделать намерение ради Всевышнего Аллаха. Однако этого не хватает. В середине своего действия, например, ты учишь исламскую науку или другую науку, не имеет значения, или ты учишь изучение священного Корана, ты должен перед тем, как начать эту учебу, сделать намерение ради Всевышнего Аллаха. Хватает ли этого? Нет, не хватает. В середине своего пути ты также должен обновить свое намерение. Мы живем в таком обществе, что нас окружают хорошие люди, которые, как только узнают о том, что ты делаешь что-то благое, богоугодное деяние, все тебя начинают хвалить. И именно в этот момент ты должен помнить, что ты не нуждаешься в хвалах людей. Ты не нуждаешься в этом. Ты делаешь все это ради Всевышнего Аллаха, и у тебя по пути к этим знаниям, например, не должна появляться гордость из-за того, что кто-то, созданный Всевышним Аллахом, тебя похвалил. Для тебя важно, чтобы тобой был доволен Аль-Холик, Создатель, то есть Всевышний Аллах. И поэтому, как только тебя в середине твоего пути начинают хвалить, ты должен еще раз обновить свое намерение. И в третью очередь, как только ты закончишь свое богоугодное деяние, тоже ты должен также обновить свое намерение. Просить Всевышнего Аллаха, чтобы все, что ты делал ранее, было принято и было искренним. Это ключ к очищению намерения. Это ключ, который открывает для тебя те вещи, благодаря которым твоя искренность будет такой, какой она должна быть. Такой, которой доволен Всевышний Аллах. Обращая внимание на свои намерения и чистоту сердца, мусульманин стремится избегать рия, стремления к показухе, чтобы его благие дела были чисты и принятыми Всевышним. Только тогда благодеяния приобретают истинную ценность и приносят духовное развитие. Как мы сказали ранее, искренность – это волшебство, и этим волшебством, с дозволения Всевышнего Аллаха, мы обладаем все. Нужно просто работать над собой и стараться делать все ради Всевышнего Аллаха. И те люди, которые не делают деяния ради Всевышнего Аллаха, они, как мы сказали ранее, обречены на погибель, на великий убыток. Например, если привести пример, есть человек, который с детства до своей старости, до смерти усердно днем и ночью работал, но в итоге не получил ничего, ни благодарности, ни материального чего-либо, ничего, как будто все его старания были напрасны. Это пример того человека, который делает поклонение неискренно, не ради Всевышнего Аллаха. Он не получит не только вознаграждение, наоборот, он вызовет гнев Всевышнего Аллаха. Посланник Всевышнего Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, в своем хадисе рассказал о людях, которые читали Коран, раздавали милостыню, вроде бы усердствовали на пути Аллаха, но у них не было одного главного, не было основы основ, не было опоры опор, не было
той тонкой нити, на которой держится все наше поклонение, не было искренности. Искренность – это душа деяния, искренность – это сердце деяния, искренность – это свет всякого богоугодного деяния. Есть искренность, твое деяние принимается. Нету искренности, твое деяние отвергается. Пусть Всевышний Аллах увеличит нас в искренности. Вальхамду лиллахи Раббил Аламин.